Сегодня я познакомлю вас со своим рецептом приготовления куриного филе в микроволновке. Для этого нам потребуется куриное филе, картофель, лук, майонез, немножко соевого соуса, соль, перец, специи по вкусу. Первое, с чего мы начнем, это разделка филе. Для этого нужно нарезать его небольшими тонкими пластинками. Делается это вот так. Прижимается левой рукой филе к разделочной доске и ножом делается вот такой разрез. И получаем тонкий ломтик куриного филе. Филе мы нарезали вот такими ломтиками. Теперь их надо присыпать немножко солью и перцем. Пока филе пропитывается солью и перцем, мы подготовим небольшой соус. Для соуса нам потребуется мелко нарезанный чеснок. К чесноку добавляем майонез, совсем немножко. Добавляем немного специй. Я использую хмели сунели. И немного соевого соуса. Теперь все это перемешиваем. Все, наш соус готов. Очищенный картофель и лук режем на дольки. Подготовленные ингредиенты укладываем в специальную жаропрочную посуду. В самый низ кастрюли укладываем наш картофель. Слой картофеля. Порядок чередования слоев произвольный. Единственное, не забываем наше филе промазывать приготовленным соусом. Еще один слой картошки и слой филе. Последний кусочек и сверху укладываем лук. Подготовленное блюдо поставим в микроволновую печь. Ставим мощность на 80%, время ставим на 12 минут, 12, 13, 10 приблизительно так, и запускаем. Пока мясо готовится, порежем зелень.